М. Мгм. Маша, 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 Маша. Вот даже здесь по последующему вопросу нашего расклада самочувствия и энергии, опять же, карты здесь показывают в плане самочувствия, здоровья, того, как вы будете себя ощущать, М. ощущение действительно того, что вы устали от всего, что нужна передышка, что нужно абстрагироваться, в том числе от работы. Здесь хотя бы на какое-то время, хоть на пару дней, говорят карты, потому что опять же, здесь вот по четверке пентаклей, действительно ощущение того, что вы в апатии, у вас может такое появиться. Оно будет преодолимым, оно будет временным, но вот какой-то, как будто выдох из всего вот это осознание к вам может прийти. Поэтому стоит здесь обратить внимание как раз-таки на отдых и на проблемы, связанные с какими-то спинными болями, да, в зоне позвоночника. То есть, может быть, записаться на массаж, если кого-то проблема актуальна, может быть, какими-то подручными средствами, физическими